Новые очистные сооружения на предприятии «Челны-Бройлер» готовят к запуску. Он намечен на лето. Объект осматривает глава Росприроднадзора Светлана Родионова. Инвестпроект реализуется с 2021 года. Общая сумма вложений – больше 800 миллионов рублей. В результате показатели очистки на предприятии увеличатся до 90%. Мощности очистных возрастут с 3 до 5 тысяч кубометров в сутки. Данные локальные очистные сооружения являются физико-химической очисткой. Отходы проходят и биологическую очистку проходят. Также хотелось бы отметить, что общий объем инвестиций в строительство указанных локальных очистных сооружений составил порядка 700 миллионов рублей. Будет создано 21 рабочее место новое на данных сооружениях после их ввода. Такой объект необходим, поскольку законодательство в настоящее время сформировано таким образом, что требования постоянно обновляются. В прошлом году управление провело почти 800 выездных обследований. После проверки водных объектов предприятия республики были оштрафованы почти на 600 миллионов рублей. Об этом говорили уже на итоговом заседании ведомства. Здесь же назвали лидеров антирейтинга. Чистополь водоканал сбрасывает сточные воды с превышением концентрации загрязняющих веществ. Ущерб водному объекту составил 255 миллионов рублей. Иск на рассмотрение в арбитражном суде республики. Остро стоит проблема с утилизацией твердых коммунальных отходов. На сегодня в Татарстане, Чувашии и Мариэл завершен срок эксплуатации более чем 70% полигонов. В этом году в нашей республике будет исчерпана мощность объектов в Арском, Балтасинском, Камско-Устинском, Тетюшском и Азнакаевском районах. В 2024 в Татарстане остаточная вместимость будет только у 22 полигонов, в следующем году у 16. Для увеличения остаточной вместимости эксплуатирующим организациям необходима разработка проектной документации по реконструкции или строительству нового объекта, которая должна получить положительное заключение государственной экологической экспертизы в Росприроднадзоре. В реестре управления сейчас 265 объектов с негативным воздействием на природу первой категории. Всем компаниям необходимо получить комплексные экологические разрешения. Но, как отметила Светлана Родионова, документ получили только 10% предприятий. Там, где мы поймаем вас на недостоверности, вы получите 100-кратно. И вы это понимаете прекрасно. И ваши экологи это тоже понимают. Там, где вы не все виды отходов внесли, там, где вы их потеряли, там, где вы потеряли их годами, это будет очень-очень дорого. И не жалуйтесь на плохое государство. 10 лет переходного периода. 5 лет разработки. Сколько нужно времени, чтобы вы вспомнили, что закон, подписанный президентом Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным, надо исполнять. В 2023-м сотрудники Росприроднадзора выявляли нарушения на земле, воде и воздухе. Выписаны штрафы на 6 миллиардов рублей. По словам Рустама Минниханова, в республике создана мощная промышленная база. И при этом нельзя забывать об экологии. Мы большая, промышленная, мощная республика. И, конечно, очень много делается для повышения качества жизни, общественное пространство. Но если мы не создадим нормальную экологическую среду, вся наша работа, привлекательность нашей республики, она сойдет на нет. Мы видим, что много что делается, и в то же время видим, какие задачи перед нами стоят. Это и лесное хозяйство, это водное пространство, это и воздух. В завершении федеральное ведомство подписало соглашение с двумя вузами республики – Энергоинститутом и КНИТУ о сотрудничестве в рамках международной детско-юношеской премии. Рамиль Галиуллин, Алмаз Зейдинов, ТНВ, Набережные Челны.